Всем привет! Вы на канале Хохол из Донбасса. Сегодня по плану посетить ДМВ. Кстати, мы уже здесь, вот приехали. Смотрите, все аж переворачивается от ветра. Сегодня ветер ужасный, солнце, ветер. В общем, очки нельзя снимать. Не то, что нельзя, их можно снять, но, в общем, глаза болят. Так что по плану сегодня у нас после ДМВ поездка по магазинам. Ну, мы посмотрим, как это получится. Смотрите, дальше будет интересно. Следите, как говорится, за движением. Увидимся в продолжении серии. Ой-ой-ой-ой, гляньте, быстрей. Ужас, смотрите. Смотрите, что творится. Это все. Это не передать, ребята. То есть снежная буря, а я попал в пылевую какую-то. Машина бедная. С такими порывами ветра скоро взлетит. Вот человек рядом сидит, двери не может открыть, смотрите. Все, выскакивает. Дед выскакивает. Вот такие вот у нас тут движения. Вот едем теперь назад. Ой. Что делается? Машину аж переворачивает. Аля, столб, смотри, считается как. Смотри. Дын. Ой, там что-то. Полицейская машина мигает. В общем, сегодня погода. Лучше с дома не выходить называется. Сидите все дома, погода. Что-то там уже случилось. Мигалки. О, дерево завалило. Ничего себе, ребята. Вот мы только проехали. Гляньте, что творится. А вон слева. Вот смотрите. Да, вот оно. Прям завалило дерево. Мы только что тут проезжали. А? Вот происшествие за происшествием. Да ужас один. У нас на бакьярде зонтик сбил, ты видел? Да это еще вчера. Он там застрял. Я еще вчера видел, что его сбило. Вчера тоже ветер был. Бля, кидает. Ну ужас, бля, машина шатает. Впереди там, ну, камера не передает, но там, в общем, вся дорога в такой пыли страшной. Как будто какой-то апокалипсис пришел. Да. А это всего лишь ветер в Колорадо. Вот что тут в Вайоминге постоянно переметы, снега. Ай-80 всегда в снегу, даже летом иногда. Ой, капец. Как тут люди живут, я не представляю. Едем вот так вот, смотрим, как люди ездят, как жизнь протекает. И думаешь, какая суета. Вчера туман Везде. был, такой утром. Да, утром, кстати, вчера туман был с такой изморозью, с противной такая какая-то. Я не знала, что здесь Трипстор. Не знаю, он уже, наверное, открылся. Трипстор и Donation Center. Собирался открываться, да. Ну давай. София изъявила желание у нас поехать в этот Я не знала, что там Трипстор. Трипстор, да. Я, кстати, в него в прошлый раз
заходил с мамой, так я и не попал в него. Что, он закрытый? Ага. Ну, они там написано было, такого-то, такого-то откроется. Ну, в общем, сейчас А что там посмотрим. стояло, было перед этим? Или он Ну, закрытый? я не помню, или магазин был какой-то, или Subway, или что-то было. Ну все. Сори, ребята, ну вот так вот бывает, едешь по Паркинладу, и она вылетает. Тут непонятно откуда и куда. Еще Или не видит вообще, я не знаю, ну. Вот так и невольно влетают слова нехорошие. Ой, только и следи за этими ездюками. Казалось бы, парковка, ты должен вообще тут ехать еле-еле, да? Не. Едут, как я не знаю что. Еще одно чудо. Видит, что я разворачиваюсь. Нет, тут... Ой, мамочки мои, сколько ж терпения надо за рулем. Я серьезно. Ребята, это ужас один. Вот только и смотри за движением. Будет интересно, вам скажу. Следите за движением. Да, будет интересно. Ну, пойдем в магазин сходим, ладно. Ну, продолжаем движение. И ветер, я вам скажу, не уменьшился. Это еще больше. В общем, побыли мы в магазинчике с дочкой. А теперь, ой, чуть не убила меня реситом. И вот смотрите, какой туман впереди. Так это все от пыли. Машину едешь, аж подергивает. Порывы ветра. Ой, все, гля, как в пустыне. Ого. Свистит хуже, чем зимой. Тормозите, что? Затормозили все на свете. Вот сейчас в другой магазин иду за куриным кормом. Надо взять им такой квадратный. Chicken Black называется. Ну, кирпича кусок такого прессованного зерна. Ого. Ого. Вот смотрите, вот там вот. Вот вообще что творится, а? Гля, София, посмотри. Ты видишь, да? Гля, я сейчас сниму хоть чуть-чуть. Горы вообще. Гляньте, что пылюганище какая. Я в шоке. Вот сейчас приостановился, чтобы вам показать, что творится. Ой. Вот такое вот тут. Опять в наш популярный магазин заезжаем. Так, вот тут нам стоп, говорят, надо сделать. Сейчас мы поедем, возьмем курочкам нашим. Они яйца должны нести мне хорошо, а не так халам-балам. Соответственно, я их должен кормить, следить. Ой. Ребята, это ужас один. Я вышел с машины, пошел в магазин, и меня уносит. О, ужас один. Вон дядька идет с мешком, его видите, он сзади пошел, он бедный шатается. Ой, капец.
засадить. Ну пойдем, возьмем сейчас. Все, зашел. Подошел до кассы. Alright, we'll come back on Tuesday. Thank you. Опс. Где тут у нас? Симини. Такая вот штучка. Propane. Сейчас у нас занято There's чуть-чуть. I see one side, that back gate, I can go around and back up there. Okay. The cage is, can I get a key or, I think I was here a couple weeks ago or so. Sure if the guys have them or not. I think a Is that manager it? had them like a week or two ago. Okay, so you're doing the propane. Yeah, the little forklift cylinders in cages. Ну, в Hey общем, Jane, can you call me at 27123? конфетки, рукавички. Well, not yet. You want me to wait, just swing around back and wait for whoever, or what do you want me to do? You tell me. В общем, ладно, я выключаюсь пока. В общем, пошел я опять на ветер. Сейчас будет что-то с чем-то. Если не унесет. Ну, вроде с тяжеленьким куском иду. В общем, начинается. Вот, как я уже показывал, там на горизонте горы. Вообще не видно, все в таком тумане. Камера сильно так не передает. В общем, сильная штормовая песочная метель. Посещали вот такой магазин. Интересно, живем здесь. В общем, ребята, сегодня погода нелетная, мы летаем. Ну, ничего не поделаешь. Надо летать, что сделаешь. Не в прямом смысле слова, правда, но летать надо. По магазинам. Такое вот впереди там, смотрите, что творится. Вот, вся гора в пыли. Я представляю сейчас, кто там живет под горой. Хорошо. Творится в Сент-Дюнс. Ой, в Сент-Дюнс там вообще песок дыбом поднимается. Нет. Ого, что там творится впереди. Смотри туда. Вот там понад речкой катаемся с Яной. Вот там, видишь, где желтая машина, там дорога. Вот там катаемся.
трейл идет. На велосипеде тут с рулем тоже. По хребту, поэтому ночью. Да, сегодня, короче, погодка обрадовала нас своим солнышком, с ветерком. Ой. Как она теплицы только не сдувает, глянь. Стоят бедолаги, надулись все. Что творится? Ну, дядя ехал, потом подумал, что ему налево надо было. Ой, да. Ну, смотрите дальше. Сериал под названием «Жизнь». Будем с вами на связи. Примерно раз в неделю я видео вылаживаю. Кому интересно, заходите, ставьте лайки, пишите комментарии, вопросы задавайте. Буду отвечать по возможности. В общем, всем пока. Подъезжаю я уже домой. Так что будем отдыхать. Увидимся в следующих сериях.